Добрый день. Я вот смотрю, сколько здесь людей собралось. Тут мы, когда готовились к этому круглому столу, назовем его так, пытались понять, кто будет в аудитории. Честно говоря, до сих пор не очень понятно, но по идее это люди, которые интересуются бизнесом, инновацией, IT. Собственно говоря, тому, чему будет посвящен сегодняшний круглый стол. Я сейчас кратко представлю участников этого стола еще раз, чтобы вы понимали, кто не знаком, кто чем занимается. Или, может быть, я даже передам микрофон, чтобы каждый сказал, потому что все быстро меняется. Вот чем вы сейчас занимаетесь, я тоже не уверен, как бы. Добрый вечер, меня зовут Сергей Ноздрачев, я предприниматель, преподаватель Киево-Могилянской бизнес-школы и, скажем так, эксперт по инновациям и запуску бизнеса. Этот человек, который придумал фильтры, которые стоят в каждом доме. Вот, фильтры как называются? Барьер. Барьер, да. Вот, и еще там просто это второе название. То есть на самом деле он просто очень скромный, как бы, да, а у него огромный бизнес-опыт, работал долго и работает, как я понимаю, в Китае. То есть это сейчас каждый, кто безработный, может говорить, что он предприниматель, то есть, знаете. А это человек действительно с богатым очень опытом. Тимур. Добрый вечер, меня зовут Тимур Ворона, я украинский журналист, пишу про IT-технологии последние 10 лет для таких изданий, как АИН.ЮА, «Экономическая правда». Написал книгу, про которую расскажу чуть позже. Параллельно зарабатываю на жизнь медиаконсалтингом, помогаю стартапам и IT-компаниям получить публикации в медиа. Вечер добрый, меня зовут Макс Яковер, я предприниматель. Кстати, выпускник Киево-Могилянской бизнес-школы. Сейчас занимаюсь проектом Unit City. Мы строим инновационный парк, достаточно большой. До этого занимался реформированием ВДНГ. До этого сделал часопас «Креативное пространство». Вот. Ну, еще занимаюсь там рядом проектов и общественных инициатив. Дякую. Я Едуард Мальцев, заступник декана Києво-Могилянської бізнес-школи. Займаюсь дослідженнями і розвитком. Вот вначале я обращу ваше внимание на вот эту книгу, собственно говоря, о которой говорил Тимур. Это одна из первых книг, вторая, да, насколько я понимаю, вторая книга, которая посвящена украинскому IT-бизнесу, украинским стартапам. Сегодня, по сути, наверное, первая публичная возможность купить эту книгу на стенде издательства «Виват». И это истории 10, да, если не ошибаюсь? 15 успешных IT-компаний, инновационных IT-компаний, которые известны за рубежом, которые очень успешно за рубежом, зарабатывают большие деньги. И, собственно, их истории очень подробно описал Тимур в этой книге. И сейчас я ему передам слово, он немного расскажет про эти компании и в чем, собственно, там инновационность. У нас, кстати, да, тема круглого стола инноваций, поэтому мы очень часто будем говорить это слово, а потом все-таки пытаемся понять, что это, собственно говоря, значит. Эта книга об украинских IT-предпринимателях. В большинстве случаев этим людям по 30-40 лет. Книга не зря называется «Стартап на миллион. Как украинцы зарабатывают состояние на технологиях». Это, наверное, первое поколение людей, которое может честно рассказать, как они заработали первый миллион. У них не было родителей-олигархов, родителей, которые работали в парткомах, они не приватизировали заводы в 90-х, они не зарабатывали деньги в 90-х на перепродаже джинс из Китая. Эта книга, эти истории людей, которые заработали свои первые миллионы своими мозгами на IT-технологиях. Это, к сожалению, это нетипичная история для нашей страны пока что, потому что эти люди заработали славу, известность, имя, скорее не благодаря какой-то поддержке со стороны государства, скорее вопреки ей, благодаря своей настойчивости, смелости, небоязни рисковать, желание внедрять инновации. Я надеюсь, что таких людей в ближайшие годы станет больше. Я надеюсь, что в ближайшие годы у нас будет что-то в нашей стране меняться к лучшему, что наши дети перестанут жаловаться на поборы чиновников, на внезапные рейды милиции в эти компании, и что наше государство будет в первую очередь создавать инновации, а не препятствовать им.
Я как один из первых читателей этой книги, уже практически всю ее прочитал, могу сказать, что даже те, кто активно интересуется украинским IT-рынком, в нем найдут, в этой книге очень много нового, потому что там огромное количество эксклюзивов, и раньше истории этих компаний так подробно не были описаны. Хотя у них есть публикации в СМИ, но столь подробной там проработки нету на самом деле. Так что отличная работа, Тимур. Спасибо. Всем рекомендую. Скажи, пожалуйста, вот эти компании, мы понимаем о них то, что они в первую очередь финансово успешны, и в том, что у них есть разные там, активности крупные, скажем так, за рубежом. Но являются ли они инновационными? Или инновационной можно назвать сегодня любую компанию из IT-бизнеса, которая зарабатывает деньги? Скажем так, изобрести что-то кардинальное новое в нашу эпоху едва ли представляется возможным. Вряд ли можно назвать инновационным фотобанк или вряд ли можно назвать инновационным медиахолдинг. Скорее, инновации, они проявляются в мелочах, они проявляются в тех бизнес-подходах, которые собственники этих компаний внедряют, они проявляются в выходах на новые рынки, они проявляются в организации труда внутри компании, они проявляются в том, как эти компании строят, создают свои продукты. И я думаю, что в первую очередь благодаря этому они достигли успеха и стали тем, кем они являются. Правильно ли я понимаю, что, собственно говоря, это и есть ответ на вопрос, почему говорят, что идеи ничего не стоят, да? Это все идеи, они были на поверхности, они известны. Но, собственно говоря, вот то, как они их реализовали и как они применили инновации именно в своих бизнес-процессах, это и позволило им стать успешными. Совершенно верно. Допустим, в качестве примера мы можем взять историю Genesis. Это крупнейший украинский медиахолдинг, о котором почему-то мало кто знает. В нем работает около 400 человек, плюс-минус, боюсь ошибиться. Его аудитория – это 100 миллионов человек по всему миру. Это украинские ребята, которые создали сеть самых посещаемых порталов в развивающихся странах, в Центральной Азии и в Африке. И эти порталы управляются здесь, из Украины. И они смогли в первую очередь зайти на эти рынки, во-вторых, стать номер один на этих рынках, в первую очередь благодаря своим продуктам, благодаря тому, как они эти продукты запускали, благодаря, в первую очередь, продвижению, технологиям и так далее. Сергей, мы когда с вами вот в письме до этого дискутировали, у вас было много идей о том, что такое все-таки инновация. Давайте вот, чтобы о ваших мыслях узнало больше людей, чем только мы. Ну, як на мене, в першу чергу, інновації – це не про те, щоб щось придумати, вигадати, чи навіть щось абсолютно нове створити. Це про нові можливості для клієнтів, для компаній, для стейкхолдерів, це країни, людей навколо. То це нові можливості в першу чергу, а не якісь нові девайси і так далі. Тому вони можуть бути і процесні, вони можуть бути і навколо бізнес-моделі, вони можуть бути різні. Откуда они, собственно говоря, берутся? То, что новые возможности есть вокруг, это повторяют, знаете, нам всегда говорят, вот страна возможностей, каждый день это день возможностей. Ну, якщо говорити про бізнес, то, оскільки я цим займаюся майже на економічному рівні, як на мене, є три базові такі точки, навколо яких будуються нові інновації. Це, в першу чергу, ціннісна пропозиція для ринку, це бізнес-модель і це, ну, я це називаю people formula, формула навколо людей. Це корпоративна культура, це відносини між людьми. І ну, саме в цій точці навколо людей, як на мене, все починається. Треба створити таку ситуацію, треба створити такі умови всередині компанії навколо себе. Це не про державу. Які дозволяють людям розкривати свій потенціал з одного боку, а далі дати їм інструменти для того, щоб вони це зробили. Конкретнее, давайте конкретнее. Что значит дать экосистему, там, дать вот им впечатление? Что нужно вот действительно вот делать? И возможно ли? Потому что есть вполне себе мнение, да, что экосистема – это некая там, ну не знаю, там, пиар-история последнего времени, это сейчас вот как раз будет интересно твое мнение на эту тему выслушать, да, и огромное количество проектов создались в тех же там гаражах, они супер успешны, их никто не поддерживал вопреки. Ну, дивіться, якщо говорити про екосистему і культуру, і інструменти. От Макс згадав Unit City. Частина Unit City – це TCDC, Центр розвитку технологічних компаній. Києво-Могилянська бізнес-школа робить програму разом з TCDC для компаній технологічних. І вчора ми вели черговий модуль, і мені розповіли таку історію.
технологічна, реальна хай-тек компанія, яка працює з агрохолдингами. Велика українська агрохолдинг-компанія купила продукт і дзвонить до розробників, не працює. Каже, ну окей, вони приїхали і почали розбиратися, чому ж не працює. І коли дівчина, яка оператор, каже, ну ось мишка не працює, тут є сусідка і колега, каже, Валя, переверни мишку. І ось це, знаєте, тож створюючи, що таке створити умови? Це навчити людей з одного боку, да? А з іншого боку підібрати таких людей і побудувати процеси, які генерують. Мне кажется, вот именно навчита это очень важно, потому что вот все сюда пришли по билетам, да? А поднимите, пожалуйста, руку, кто стоял в очереди на входе? Поднимите руку, кто стоял в очереди больше, чем полчаса. Окей, да. Сделаем вид, что... Вже прогрес, вже прогрес в країні. На самом деле, вот получается какая история. По электронному билету вход на Мыштецкий арсенал, он без очереди. То есть электронный билет есть. Зайти, то есть условия созданы, но получается, что огромное количество людей посетителей выставки о нем не знает или не обучены этому. Ні, ну умови не були створені. Бо якщо взяти електронний квиток, На якому там є написано, написано. що обов'язково роздрукувати. Так. Це так званий digital disruption, да? Те, що ми маємо. Технології є, але вони не використовують. То есть, грубо говоря, не до конца, когда не до конца, это никак. Це вже, то не можна перестрибнути прірву на 90%, да? Чи на 50%. То в нас це digital disruption, це саме те, коли є технології, в Україні їх забагато навіть, але вони не використовують. Що таке digital disruption? Окей. Це цікава тема, да, ми навіть обговорювали. Я провів невеличке опитування, 10 людей в Україні опитав, в темі які, да, вони дали різні 10 відповідей, але як на мене, то, що я чую там, в Америці, в Британії, це розрив між наявністю технологій, можливостей і тим, як компанії, бізнес їх використовує. Це бізнес-термін. Да. Можливості є, але ми не використовуємо. І тому ми стаємо дуже неконкурентними в цьому. Нас дуже легко перебороти конкурентам. Ось це одне з визначень цього. І це дуже яскравий приклад, коли є можливість, все налаштоване, але чомусь воно не працює. Да. І, мабуть, не всі наступного разу прийдуть і скористаються цими електронними квитками. Да. Максим, хватит читать вот книгу, потом почитаешь. Интересная книга, да, но... Да. Максим, эта книга твоя. Хорошо. Спасибо. На тему... Слушайте, а я вообще хотел с другого начать. Но нет. Не-не-не. Почему нет? Сюда пришло там много людей. А о чем интересно было бы, чтобы мы поговорили? Потому что инновации можно говорить, на самом деле, там часа 4 я могу рассказывать, и каждый из спикеров. А есть какие-то вопросы, вот с которыми вы пришли сюда? Да. Окей, слышу вопрос. Хороший вопрос, спасибо. Еще. Что, все, пришли просто послушать, нету вопросов? Ну, каждый позвал несколько знакомых, приходите ко мне. Я никого не звал. Ну, смелее. Нет, у меня был вопрос... Да, сейчас. Да. Окей. Хорошо. Смотрите. Еще есть вопросы? Да? Давай.
Еще раз формулирую вопрос. Окей. А кто здесь из такого среднего и крупного бизнеса? Ага, это к вопросу про аудиторию КМБШ. Среднего крупного бизнеса нету. Значит, все плюс-минус начинающие. Окей, тогда поговорим про экосистему. Экосистема – это такая мифическая штука, о которой там все любят говорить, ее мало кто понимает. На самом деле это абсолютно прикладная вещь. Она состоит из абсолютно понятных компонентов. В Украине нету почти никаких из них. Да, из каких? Из чего состоит? Это финансирование, это регуляторная политика, это культура предпринимательства, это определенная инфраструктура, это наличие сети менторов и еще парочки. Да? Вот в Украине, поэтому все, вот, там, о чем говорил Тимур, оно там больше происходит вопреки. Я вот так сходу не назову ни одного примера, в какой стране оно системно выросло без государственной поддержки. Не назову. Оно это ты имеешь в виду инновационный бизнес? Или... Да, то есть мы берем, например, Лондон, там, да, мы берем Долину, мы берем Израиль, мы берем Францию. Все, что начало подниматься, оно начало подниматься после того, как у правительства появилась определенная политика, да, и ряд целенаправленных действий для того, чтобы решить вопрос с регуляторной политикой. Да, потому что все стартапы, о которых там написал Тимур, вы же понимаете, они не украинские. Да? Ну, то есть украинского там 0,0. В лучшем случае разработчики сидят в Украине. Это в лучшем случае. Вот. Почему? Потому что нет регуляторной базы. Да? Второй аспект – это финансирование. Да? То есть в Украине почти нету фондов, которые системно и много вкладывают. Да? Причина на самом деле, потому что особо не во что вкладывать, да? Но с другой стороны, оно и не появится, пока государство не выделит абсолютно большой такой пул денег, не сделает, например, фонд фондов. Да? Об этом сейчас есть устный уже коммитмент от Гройсмана, и мы надеемся, что там осенью такой фонд фондов появится. Да? Или появится фонд, куда там правительство положит 5-10 миллионов долларов, положит еще ряд институций, появится некая... некие деньги, да, которые начнут заливать. Потому что пока не начнут заливать... Третий вопрос – это культура предпринимательства. В Украине с этим беда на самом деле. То есть мы анализировали достаточно системно этот вопрос. Оказалось, что 3 ключевые проблемы на уровне украинского общества. Нету поддержки родителей, нету такого одобрения вообще к людям, которые сделали self-made, и они богатые. Что-то третье есть, но я уже не помню. Я вспомню, я скажу. Нету поддержки от всех остальных. Нету поддержки от всех остальных. Но это отношение к богатым. И поэтому, то есть общество и родители, они говорят, иди условно на завод, будет стабильная зарплата. То есть так мы ничего не создадим. Да? У нас проблема с культурой непринятия фейлов. Что такое фейл? Это когда у тебя что-то не получилось. Фейл. Да. Это когда у тебя что-то не получилось. Ошибок, да. Я на самом деле об этом там слышал, что в Долина она говорит о том, что это очень важно, без этого ничего не будет. Мне было очень тяжело вот отсюда понять вообще, почему это так. Да? Вот я там в 2 словах объясню, попробую объяснить на системном уровне. То есть вы что-то делаете, и вы можете правы быть, а можете быть неправы. И по поводу того, что вы правы, может быть либо консенсус, то есть все с этим согласны, либо с этим не согласны. Так вот, если все согласны, условно говоря, что вы правы или вы не правы, то вы, как правило, делаете абсолютную банальность. То есть это good company, но это не будет никогда great company. Но если вы работаете в нон-консенсусе, то есть это значит, что часть людей еще не понимает о том, куда вы вообще и вы идете. И ключевое, да, то есть вот эти great companies, они создаются теми людьми, которые работают в нон-консенсусе. Всегда.
Поэтому если поддерживать, даже когда они ошибаются, на каком-то этапе они начнут создавать и будут правы, и у них получится. И оно статистически посчитано, да, то есть как выглядит нормальное распределение. Поэтому без этого в долгосрочной перспективе ничего летать не будет. Теперь, отвечая на ваш вопрос, я выскажу исключительно свое мнение. В 2016 году в Нью-Йорке закрылось 20% хедж-фондов. Об этом вообще мало кто говорит. То есть это люди, которые там играют, да, с зарплатой от $500 000 до $1 миллиона. Они просто закрылись. В Коста-Рике сократился аутсорсинг в 2016 году на 20%. И вот оно, да, то есть я почему спросил про большие компании, да, то есть вот этот вот disruption пресловутый, да, то есть если на русском языке объяснять, что такое disruption, это вот Uber заходит, да, и ломает традиционные системы такси. Да. Вроде бы вас перевозят, но бизнес-модель другая, и вас разрывают. Да. Это просто пример. Так вот, в долине сейчас все крупные об этом говорят. На каждой презентации, на каждой встрече больше всего боятся вот этих вот маленьких. И вот этот вот disruption, он к аутсорсерам, он придет либо со стороны искусственного интеллекта, либо со стороны китайцев, либо со стороны индусов. Без вариантов. Вот. И если не будет просто... То есть я не верю в то, что их можно каким-то силовым способом туда толкать. То есть люди просто, когда увидят, что сокращается их рынок, они поймут, что вариантов нету. Но я сейчас вижу, что каждый аутсорсер, маленький и средний, он имеет имеет пул программистов и пытается пилить какой-то свой стартап. Да, вот. Большие, у них пока маржа хорошая, и пока все получается, пока, да, они продолжают, вот, они экспериментируют, они декларируют, но они туда не идут. Вот. Но я тут верю только в экономику, и что пока вот ударит гром, перекрестятся и начнут над этим работать более системно. Максим, ну ты вот привел примеры, да, вот нескольких стран, где была поддержка государства, и экосистемы развились, и бизнес там стало много примеров инновационного бизнеса, скажем так. Но по большому счету это единицы стран в мире. В мире сколько у нас там стран? В районе 200, да? И примеры активной поддержки государства с успешным результатом наверняка меньше, чем в 10 странах есть. При этом в остальных всех странах и экономика, ну не во всех, но во многих, более-менее нормально развиваются, и есть прорывные проекты, не массовые, но они появляются тоже, да? То есть мы сейчас много говорят в Украине о том, что нам нужно каким-то образом копировать Кремниевую долину, хотя ни у кого в мире не получается ее там, грубо говоря, копировать, да? Есть ли вообще в этом, грубо говоря, смысл? Потому что, может быть, мы собираемся делать то, что ни у кого не получалось и в чем вообще нет потребностей. Ну, то есть, вот все об этом говорят, но кто-то это уже сделал, и у кого-то это еще раз получилось. Смотри, скопировать вообще кого-то, я в это не верю, это с моей точки зрения абсолютно... Я условно это говорю, невозможно. да. Ни Израиль, вот очень хочется скопировать Израиль, невозможно, ни Канаду, Вот. Но, еще раз, да, то есть, вот, как оно работает, да? То есть, есть элементы экосистемы, которые одинаковы во всех странах, которые я перечислил. И необходимо абсолютно последовательное движение для того, чтобы закрыть. То есть пока мы не решим вопрос законодательный, ничего не будет. Пока мы не решим вопросы с финансированием, ничего не будет. Поэтому законодательно, потому что компании не будут в первую очередь регистрироваться здесь, и дальше они будут автоматически утекать всем остальным. Да. Вот. То есть Франция создала в 2014 или 2013 году фонд на $400 миллионов. Сейчас Франция по динамике роста, вот мы с Парижа прилетели в пятницу, ездили, смотрели на ключевые элементы экосистемы. Вот растет, рост вот такой. А Китай создал фонд под стартапы $300 миллиардов. Еще раз, да, то есть Китай, у которого вроде бы все хорошо, да, движется. Надо передавать дальше, я понял. Не, ближе в микрофон говори. Ближе в микрофон. И передавать чуть позже. И передавать дальше. Поэтому еще раз, системно закрываем, смотрим, берем лучшее и
используем наши сильные стороны. У нас есть абсолютно четкие сильные стороны. Кстати, Тимур в книге я пролистал, специально посмотрел, там четко их выписал. Да? У нас 120-150 тысяч квалифицированных программистов. Это круто. Да? У нас ни одного акселератора нету, это правда, да? В которых они могут создавать компании и быстро расти. Но потенциал, с которым работать, есть. Эти люди, когда выезжают и попадают в другую среду, чуть-чуть меняется майндсет, у них на самом деле все получается. Поэтому берем практики и степ-бай-степ на самом деле внедряем. Все. Кстати, для тех, кто не понимает масштаб проблемы, то не только вот компании, перечисленные в книге Тимура, а и, грубо говоря, все остальные, работающие на западных рынках, не зарегистрированы в Украине. То есть все компании, активно работающие на западных рынках, они регистрируются в Америке, там, в Голландии, где угодно. Потому что ни один инвестор никогда не вложит деньги в инвестиционную компанию, интеллектуальная собственность сейчас зарегистрирована в Украине. Да. Конечно, Да, так нет, так мы же говорим о том, что да, пока не изменится эта история в государстве, так будет происходить. Конечно. Ну, про металургію тоді можна, я почну з цього трошки. Дивіться, пам'ятаєте це сакраментальне питання Кучми до Верховної Ради? Що ми будуємо? Скажіть мені, що ми будуємо? І от в ті часи, в його каденцію саме, було прийнято таке дуже чітке рішення – збудувати національну буржуазію. От він так це назвав. Причому збудувати неможливо швидко збудувати малий бізнес, малу національну буржуазію, а от велику національну буржуазію збудувати легко. Тому що ти вирішуєш, кому дістанеться оце підприємство, а кому дістанеться оце підприємство. Таким чином, абсолютно свідомо в нашій країні збудувався, його називають олігархічний капіталізм, його називають кумівський кроні-капіталізм. Його по-різному називають. І це було підтримано всією державною політикою, насправді. Там є дуже цікавий такий вислів Миколи Азарова, який говорив про те, що як вирішувати проблеми з великими платниками податків. З ними ж легше вирішувати проблеми. Я до чого? До того, що абсолютно свідомо була збудована система, в якій великий, тобто олігархічний бізнес, це і є предмет і регулювання держави, і турботи держави, і взаємодії держави з бізнесом і таке інше. При тому, що у всьому світі саме малий та середній бізнес є драйвером економіки. Драйвером того, про що ми з вами говоримо, інновації. І це інтуїтивно зрозуміло, тому що малі вони швидкі, малі вони гнучкі, малі вони мають потенціал до зростання, і так далі. Але малий бізнес неможливий, ефективний, інноваційний, він неможливий без того, про що говорив Макс. Без інфраструктури, без державної політики, без регламентації, без умов, без кредитування. Вибачте, кредитна ставка скільки сьогодні? 25-30, десь там. Да? Тобто це ставки, під які обіговий капітал отримати всередині країни неможливо. Да? І з інвестиціями про довгі гроші та сама історія. Тому, коли нові підприємства реєструються, вони шукають десь, але не тут.
І цього поки що, ну, в тих розмовах, які ми ведемо зі свого боку, звертаючи увагу на це, держава це не завжди бачить і не завжди розуміє. Ну, оцю механіку, оцю логіку того, як відбувається підйом малого та середнього бізнесу. Щодо IT і щодо інновацій, тут... Прошу прощения, но вот вы говорите, что там поддержка нужна. Вот за последние несколько лет не было никакой, по сути, поддержки государства. Да? При этом во многих сегментах мы видим о том, что качество и количество малого бизнеса, оно увеличивается. Я говорю не про підтримку, я говорю про умови. Да, но их тоже, они не стали лучше, кредиты не стали меньше. Да, абсолютно, абсолютно. А Ні, люди розвиваються не завдяки, а всупереч. Так, а по вашему мнению, почему так происходит, что за последние там, лет 5 мы наблюдаем в разных сегментах, не знаю, там ресторанный, грубо говоря, бизнес, IT, производство одежды, в конце концов. То есть куча разных есть сегментов, где появляются новые компании, которые делают что-то симпатичное, интересное, их пока мало. Ну, у нас дуже творчі люди, насправді. Ну, а 10 лет назад они не были творчими такими? Ні, ну дивіться, ринкові економіки в цій країні скільки років? 25. Да? От якраз за цей період виросло покоління, яке принципово по-іншому думає. От якщо ми говоримо про бізнес, про творчість, да, то це насправді все про спосіб думати. От трошки я хочу повернутися до IT. IT-бізнес, ну, переважно і тих компаній, яким вдалося стати великими, вони розвивалися як аутсорсингові. Погодитесь, колеги? Так от колосальна проблема сьогодні – перейти від бізнесу аутсорсингового до бізнесу продуктового. Да? Чому? От я хочу звернути вашу увагу на те, що інновація – це про культуру. От коли підприємець починає бізнес, ну, для підприємця дуже природньо розуміти, хто клієнт і яку пропозицію цінності ти для цього клієнта створюєш. Ну, тому що для стартапа це передумова виживання. Якщо ти це правильно зрозумів, то у тебе є бізнес. Якщо ти це неправильно зрозумів, ну, то бізнесу не буде в принципі. Далі ти складаєш бізнес-модель, яка дозволяє тобі кінець кінцем от з цієї пропозиції цінності отримувати економічний зиск. І потім ти починаєш масштабуватись. Так от в якийсь момент дуже важливим стає те, яка культура у тебе створилася в твоїй організації. От якщо організація, яка вона є, вона підтримує спроможність змінюватись, то у тебе є шанс змінитись. Оцей disruption виконати, скажімо так. Що таке disruption? Я свою точку зору на це скажу. Про це дуже добре пише Клейтон Крістенсен в своїй книжці «Дилемма інноватора». Ну, приклад дисрапшену може бути. Коли прийшли цифрові технології фотографії, одні компанії змогли переналаштуватись, а така штука, як Kodak, наприклад, вмерла. Тому що вона була довершена в тій фотографії. Наверное, не существует ни одной презентации про disruption, где не упоминается Kodak. Абсолютно. А тоді позитивний приклад. Да? Компанія Microsoft, яка де-факто було стандартом операційної системи, а сьогодні вона дуже успішно перейшла в клаудне рішення, ну, тобто в новий, в інший спосіб. І це потребує достатньо великої організаційної гнучкості. І чим більша компанія, чим більша організація, тим складніше це зробити. А верите ли вы в то, что компании из аутсорсинговой модели, имея уже сложившуюся культуру, по сути, да, могут трансформироваться в продуктовую? Ми у себе говоримо про те, що трансформація – це найскладніша річ, яка тільки може бути в управлінні. Тут немає жодної гарантії. І все залежить від майстерності управлінців. А є ли вообще такі приміри? Так, безумовно. Я вам про Microsoft тільки що сказав. Это изначально продуктовая компания, а все-таки, как тут заметили, есть слово «галера», которое используется в отношении к аутсорсинговым компаниям, и там совершенно другая культура. Дивіться, ми зараз підходимо до питання, як це робити. Да? Коли в серцевині старої компанії виникає якась нова інноваційна ідея,
ключова рекомендація відмежувати новий оцей фактично внутрішній стартап від старої культури. Сделать новую компанию, по большому счету. Нову компанію, яка буде пілотом в старій компанії і дасть шанс старій компанії перепакуватись. Це дуже непросто. У нас є, паралельно зараз відбувається спроба таких трансформацій. Це так не робиться, це точно. Це колосальний культурний спротив всередині, який, тут вже згадувалось навчання, фактично це зміна способу думати. Способу думати, способу поводити себе і способу взаємодіяти один з іншим. І дуже часто це зміна організації, це само по собі величезна інновація. Вы вот упомянули слово там образование, знания, да, как раз ваш профиль деятельности. А вот в развитии инноваций, вот сегодня какая роль знаний? Вот чем вы, да, вы как образовательное учреждение можете помочь, и можете ли вообще помочь стать компанией, не знаю, более инновационной, или это... Трошки про знання давайте поговоримо, да? Ми не перетягуємо, можливо, у колег є коментарі. Захотят, скажут, как бы. Добре, давайте я спробую коротко. Дивіться, є така, по-перше, інновації дуже тісно пов'язані з креативністю. Да? Інтуїтивно є таке відчуття. Тобто інновації – це про щось нове, що має цінність. Да? І креативність – це те, що працює на створення нового. Так от є така думка, що за креативність у нас відповідає уява, і начебто уява нічого принципово нового не створює. Наша уява комбінує, єдине, що вона створює, це нові комбінації того, про що ми вже знаємо. Отже, чим більше ми знаємо, тим більше поле для комбінацій, яке ми маємо для створення нового. І в цьому сенсі будь-яке навчання – це позитив. Да? Не будь-яке, але навчання само по собі позитив, саме через те, що воно розширює поле для творчості. Наприклад, якщо ви розумієте, що таке продукти, ви можете скомбінувати новий продукт. Якщо ви розумієте, що таке бізнес-моделі, як це працює, то ви можете легше скомбінувати нову бізнес-модель. Якщо ви розумієте, що таке екосистема, ви можете підібратись до якоїсь роботи в екосистемі або з екосистемою. І так далі. Я возражу просто, да? Мы открыли, вообще мы строительство парка начали с строительства образовательной институции. Вообще абсолютно нестандартной институции. Мы модель взяли у французской школы 42, и вот в пятницу была возможность пообщаться с основателем. И я ему говорил приблизительно то же самое. Я говорю, вот смотри, что меня пугает во всем этом образовательном процессе, который у нас происходит. А у нас нету учителей вообще. Учишься от года до 3, и оно такое, нестандартное обучение, мягко скажем. Но там STEM классического нету. Это Science, Technology, Math и Engineering. Да, спасибо. А он говорит, а специально нету. Я говорю, в смысле, сейчас тренд на математиков, на статистиков, да, и если мы этого не даем, то, в 21 веке ребята просто выпадают. Он говорит, нет, вообще, все принципиально работает по-другому. И как он это объясняет? Надо сказать, что они построили школу 42, за выпускниками которых IBM, Apple, Google стоят в очереди. Потому что ребята оттуда выходят абсолютно сногсшибательные. Мы поэтому взяли франшизу у них. И он говорит, смотри, как оно работает. То есть есть законы физики. И вообще физика как наука. И это открытие законов того, что создал Бог и что уже существует. Ты не изобретешь в физике ничего нового, ты можешь только открыть. У тебя есть физически определенные ограничения. Вот есть мост, да? Мосты умели строить римляне, мосты умеем строить мы. А когда мы говорим про этих айтишников, которых он называет больше
ближе к вот креативным ребятам, которые способны создавать что-то новое. Он говорит, в этом мире у тебя нету законов, которые тебя ограничивают. В принципе нету. Ты способен создать что-то новое. В естествознании и в естественных науках ты новое не способен создать. Можешь только открыть. А тут можешь. И задача, то есть мы на самом деле ближе к, я говорю, но мы же все равно учим там девелопингу. Они выходят там сознанием уровня архитектора. Он говорит, да, но это как художник, да, который может пространством менять сознание, он умеет рисовать, и махание кисточки для него – это инструмент. Девелопинг у нас разработка – это инструмент. Но мы вообще про другое. И создание новых бизнес-моделей, новых систем, оно воспитывает, оно ближе к искусству. И бизнесы крутые, и следующее, говорит, то есть следующую программу, которую мы сделали, мы объединяем нашу школу 42 с классической бизнес-школой, и с тем, с университетом, который готовит специалистов в STEM. И вот они на стыке создают действительно что-то интересное в ко-креации и в новом. Да. Вот. А в школе 42, говорит, мы сейчас приглашаем художников на самом деле, для того, чтобы взаимодействовать вот между нашими студентами. И для нас это было, то есть мы уже там с ноября у нас идет поток, мы по этой системе учим, и только сейчас, по сути, поняли, на самом деле, кого мы готовим, и это очень круто. Я последний тезис в подтверждение. Я полностью согласен по поводу того, что трансформация невозможна. Ну, очень сложный процесс. Мы для этого создали парк в том числе, да, то есть, например, нам крупные корпорации в парке не интересны. Но мы им объясняем о том, что вот когда вы хотите подключиться к экосистеме, вот эти инновационные R&D подразделения вы можете разместить в парке для того, чтобы они общались в этой среде, и вы не пропускали на самом деле что-то новое и выросли оттуда. Вот в этом там, да, мы для них готовим там сервисы, готовим там лаборатории, готовим акселераторы, готовим ивенты специальные и так далее. Да. Так, коротко, зрозумів. Я не дуже почув просто, з чим ви не згодні. Насправді я хочу підтримати цю тезу. Це про методологію навчання і чому, власне, в сучасному світі потрібно навчатись. Да? Закони фізики, закони соціуму, закони програмування – це різні сутності, абсолютно згоден. Але дивіться, от в сучасному світі набагато важливішим стає спроможність зрозуміти і навчитись, і створити щось нове, ніж знання якоїсь предметної галузі само по собі. Знання накопичуються по експоненті, насправді. І от спроможність навчати, як спроможність працювати з цими величезними масивами інформації, створюючи, ну, ми називаємо це моделі, да? Нові, більш агреговані моделі того, що нас оточує, воно стає критично важливим. І навчити цьому можна, навчити от творчість і створення, і робота з такого типу моделями, з укрупненими, вона дуже схожа на художню діяльність, тому зараз все більше і більше ви можете чути, наприклад, про дизайн мислення, да? Про концептуальне мислення, про системне мислення. Це якраз підходи і спроби працювати зі складністю нашого світу, розуміючи його і створюючи нове.